Конференция начинается с приветственного адреса. Оценку значимости этого форума от лица главы региона Махмуда Али Калиматова озвучивает руководитель администрации главы и правительства республики Анзор Мархиев. Он подчеркивает его важность для патриотического воспитания и укрепления единства. В битве за Кавказ, в обороне Малгобека и тысячах других сражений участвовали представители разных народов Советского Союза. Мы отдаем им дань безграничного уважения и выражаем восхищение их подвигами. Необходимо и в дальнейшем последовательно продолжать кропотливую системную работу по поиску, выявлению новых данных об участниках и событиях Великой Отечественной войны. Пусть во все времена живет и процветает наша любимая и непобедимая Россия. С уважением, глава Республики Ингушетия Махмуд Али Шарипович Калиматов. Международная научно-практическая конференция «Великая Отечественная война в исторической памяти народов» приурочена к 80-летию победы УВОВ. Она охватывает более 100 участников, в том числе и субъектов бывшего СССР. Соорганизаторы мероприятия – Ингушский государственный университет, научно-исследовательский институт гуманитарных наук имени Чаха Акриева и Государственная архивная служба Ингушетии. Достоверность исторических фактов – вот девиз конференции. Как сказал председатель Российского исторического общества Сергей Евгеньевич Нарышкин, в последнее время значительно усилились попытки фальсифицировать историю Второй мировой войны и принизить вклад СССР в уничтожение фашистской Германии и спасение Европы от нацизма. Моментом настоящего международного диалога стал символический обмен дарами. Делегация из Узбекистана передала в дар научно-исследовательскому институту Ингушетии серию книг о вкладе своего народа в победу. А всех участников конференции обеспечили сборниками с материалами форума. Свет памяти, записки, письма, которые были опубликованы в годы Великой Отечественной войны, тоже в фонд вашей библиотеки. Сразу после начинается серьезная научная работа. В рамках пленарного заседания звучат доклады профессоров, представителей народов, которые плечом к плечу стояли на фронте и в тылу. Они переносят слушателей в самые драматичные моменты войны. Первый доклад посвящен анализу сводок 1941 года в бакинской прессе. По страницам газеты «Бакинский рабочий» я постаралась проследить свою тему. Мы видим, что в первые же дни войны более 40 тысяч сынов и дочерей Азербайджана подали заявление в военные комиссариаты об отправке на фронт. Записались в ополченцы. Из 3,4 миллионов жителей республики по состоянию на 1941 год на фронт ушло около 700 тысяч человек. Следующий доклад – детальный разбор боев в районе Западного Малгобека и Нижнего Курпа, имевших стратегическое значение для Малгобекской оборонительной операции. На протяжении 3 суток 11, 12 и 13 сентября 1942 года 52-я танковая бригада посредством танковых засад вела оборонительные бои в районе Малгобека на стыке 11-го гвардейского стрелкового корпуса и 37-й армии с превосходящими силами противника. Ну и при этом отдельные экипажи показали просто выдающиеся достижения, в частности, экипаж тяжелого танка КВ, у которого было имя собственное, Александр Невский. В боях 12 сентября один этот танк уничтожил 14 танков и около роты автоматчиков противника. Завершается пленарное заседание высокой оценкой труда тех, кто хранит и приумножает историческую память. Участников конференции награждают памятными медалями. Это церемония признания их вклада в науку и в дело патриотического воспитания молодежи. Конференция продлится до 30 октября. Впереди у участников круглые столы, дискуссии и новые доклады. Плотный график говорит о том, каким большим и востребованным получился этот форум. Хадиджа Ивлоева, Султан Магушков, Магаз 24.